живешь один, живешь с ней, живешь ты один. Сделал наконец-то ремонт своей мечты, все расставлено по полкам. У тебя это самая одна банка, которая и для волос, и для тела, и для зубов. Но в какой-то момент в твоей жизни появляется она, та самая. И вся твоя ванна превращается в склад. Есть решение. Можно использовать вот такие специальные полочки, в которых все эти баночки складываются с боков. Их не видно. Пользуйся этим решением и сохраняй свои прекрасные отношения.